Осень. Алексей Константинович Толстой. Осень. Обсыпается весь наш бедный сад, листья пожелтелые по ветру летят, лишь вдали красуются там, на дне долин, кисти ярко-красные вянущих рябин. Фёдор Тютчев. Есть в осени первоначальной короткая, но дивная пора. Весь день стоит как бы хрустальный и лучезарный вечера, где бодрый серп гулял и падал колос. Теперь уж пусто все, простор везде, лишь паутины тонкий волос блестит на праздной борозде. Пустеет воздух, птиц не слышно боли, но далеко еще до первых зимних бурь. И льется чистая и теплая лазурь на отдыхающее поле. Константин Бальмонт. Осень. Поспевает брусника, стали дни холоднее, и от птичьего крика в сердце только грустнее. Стаи птиц улетают прочь за синее море, все деревья блистают в разноцветном уборе. Солнце реже смеется, нет в цветах благовоний. Скоро осень проснется и заплачет спросонья. Николай Некрасов. Славная осень, здоровый, ядреный, воздух усталые силы бодрит. Лед, не окрепший на речке студеной, словно как тающий сахар лежит. Около леса, как в мягкой постели, выспаться можно, покой и простор. Листья поблекнуть еще не успели, желтые и свежие лежат, как ковер. Славная осень, морозные ночи, ясные, тихие дни. Аполлон Майков. Осень. Кроет уж лист золотой влажную землю в лесу, смело топчу я ногой вешнюю леса красу. С холода щеки горят, любо в лесу мне бежать, слышать, как сучья трещат, листья ногой загребать. Нет мне здесь прежних утех, лес себя тайну совлек. Сорван последний орех, свянул последний цветок. Мох не приподнят, не взрыт грудой кудрявых груздей. Около пня не висит пурпур брусничных кистей. Долго на листьях лежит ночи мороз, и сквозь лес холодно как-то глядит ясность прозрачных небес. Александр Сергеевич Пушкин. Осень. Унылая пора, очей очарование, приятна мне твоя прощальная краса. Люблю я пышные природы увидания, в багрец и в золото одетые леса, в их сенях ветра шум и свежее дыхание, и мглой волнистую покрыты небеса.
и редкий солнце луч, и первые морозы, и отдаленные седой зимы угрозы. Афанасий Фет. Ласточки пропали, а вчера с зарей все грачи летали, да как сеть мелькали вон над той горой. С вечера все спится, на дворе темно, лист сухой валится, ночью ветер злится, да стучит в окно. Лучше б снег да вьюгу встретить грудью рад, словно как с испугу, раскричавшись к югу, журавли летят. Выйдешь по неволе, тяжело хоть плачь. Смотришь через поле, перекати поле, прыгает как мяч. Александр Сергеевич Пушкин. Уж небо осенью дышало, уж реже солнышко блистало, короче становился день, лесов таинственная сень с печальным шумом обнажалась, ложился на поля туман, гусей крикливых караван тянулся к югу, приближалась довольно скучная пора. Стоял ноябрь уж у двора. Сергей Есенин. Нивы сжаты, рощи голы, от воды туман и сырость, колесом за сине горы солнце тихое скатило. Дремлет взрытая дорога, ей сегодня примечталось, что совсем-совсем немного ждать зимы седой осталось. Александр Блок, «Зайчик». Маленькому зайчику на сырой ложбинке прежде глазки тешили белые цветочки. Осенью расплакались тонкие былинки, лапки наступают на желтые листочки. Хмурая, дождливая наступила осень, всю капустку сняли, нечего украсть. Бедный зайчик прыгает возле мокрых сосен, страшно в лапы волку серому попасть. Думает о лете, прижимает уши, на небо косится, небо не видать. Только потеплее, только бы по суше. Очень неприятно по воде ступать. Иван Бунин. Первый снег. Зимним холодом пахнуло на поля и на леса. Ярким пурпуром зажглись и пред закатом небеса. Ночью буря бушевала, а с рассветом на село, на пруды, на сад пустынный первым снегом понесло. И сегодня над широкой белой скатертью полей мы простились с запоздалой вереницей гусей. Thank you.
Афанасий Фет. Мама, глянь-ка из окошка, знать, вчера недаром кошка умывала нос. Грязи нет, весь двор одела, посветлела, побелела, видно, есть мороз. Не колючий, светло-синий по ветвям развешен иней, погляди хоть ты, словно кто-то тароватый, свежий, белый, пухлый ватой все убрал кусты. Уж теперь не будет спору, за салазки, да и в гору весело бежать. Правда, мама, не откажешь, а сама, наверное, скажешь. Ну, скорей гулять. Александр Сергеевич Пушкин. Встает заря во мгле холодной, на нивах шум работ умолк, с своей волчихою голодной выходит на дорогу волк. Его почуя, конь дорожный храпит, и путник осторожный несется в гору во весь дух. На утренней заре пастух не гонит уж коров из хлева, и в час полуденный в кружок их не зовет его рожок. В избушке, распевая, дева придет, и зимних друг ночей трещит лучинка перед ней. Зима. Александр Сергеевич Пушкин. Вот север тучи нагоняя дохнул, завыл, и вот сама идет волшебница зима. Пришла, рассыпалась, клоками повисла на суках дубов, легла волнистыми коврами среди полей вокруг холмов, брега с недвижную рекою сравняла пухлой пеленою, блеснул мороз, и рады мы проказам матушки зимы. Зима. Крестьянин, торжествуя, на дровнях обновляет путь. Его лошадка, снег почуя, плетется рысью как-нибудь. Бразды пушистые взрывая, летит кибитка удалая. Ямщик сидит на облучке, в тулупе, в красном кушаке. Вот бегает дворовый мальчик, в салазке жучку посадив, себя в коня преобразив. Шалун уж заморозил пальчик, ему и больно, и смешно, а мать грозит ему в окно. И вот уже трещат морозы, и серебрятся средь полей. Читатель ждет уж рифмы «Розы?» На, вот возьми ее скорей. Опрятней модного паркета блистает речка льдом одета. Мальчишек радостный народ коньками звучно режет лед. На красных лапках гусь тяжелый, задумав плыть по лону, вот ступает бережно на лед, скользит и падает. Веселый мелькает, вьется первый снег, звездами падая на брег.
Иван Никитин. Встреча зимы. Поутру вчера дождь в стекла окон стучал, над землею туман облаками вставал. В полдень дождь перестал, и что белый пушок на осеннюю грязь начал падать снежок. Ночь прошла, рассвело, нет нигде облачка, воздух легок и чист, и замерзла река. Здравствуй, гостья зима, просим милости к нам, песни с севера петь по лесам и степям. Есть раздолье у нас, где угодно гуляй, строй мосты по рекам и ковры расстилай. Нам не стать привыкать, пусть мороз твой трещит, наша русская кровь на морозе горит. Иван Суриков. Зима. Белый снег пушистый в воздухе кружится, и на землю тихо падает, ложится. И под утро снегом поле забелело, точно пеленою все его одело. Темный лес, что шапкой принакрылся чудной, и заснул под нею крепко, непробудно. Божьи дни коротки, солнце светит мало, вот пришли морозцы, и зима настала. Евгений Боротынский. Где сладкий шепот моих лесов, потоков ропот, цветы лугов? Деревья голы, ковер зимы покрыл холмы, луга и долы. Под ледяной своей корой ручей немеет, все цепенеет, лишь ветер злой бушуя воет, и небо кроет седой мглой. Иван Никитин. Песня. Зашумела, разгулялась в поле непогода, принакрылась белым снегом гладкая дорога, белым снегом принакрылась, не осталось следу, поднялась пыль и вьюга, не видать и света. Александр Сергеевич Пушкин. «Зимняя дорога». Сквозь волнистые туманы пробирается луна. На печальные поляны льет печально свет она. По дороге зимней скучной тройка борзая бежит. Колокольчик однозвучный утомительно гремит. Что-то слышится родное в долгих песнях ямщика, то разгулье удалое, то сердечная тоска. Ни огня, ни черной хаты, глушь и снег. Навстречу мне только версты полосаты попадаются одни. Николай Алексеевич Некрасов. Мороз воевода. Не ветер бушует над бором,
не с гор побежали ручьи. Мороз воевода дозором обходит владенья свои. Глядит, хорошо ли метели лесные тропы занесли, и нет ли где трещины, щели, и нет ли где голой земли, пушисты ли сосен вершины, красив ли узор на дубах, и крепко ли скованы льдины в великих и малых водах. Идет, по деревьям шагает, трещит по замерзлой воде, и яркое солнце играет в косматой его бороде. Забравшись на сосну большую, по веточкам палец и бьет, и сам про себя удалую хвастливую песню поет. Метели, снега и туманы, покорны морозу всегда. Пойду на моря, океаны, построю дворцы изо льда. Задумаю, реки большие надолго упрячу под гнет, построю мосты ледяные, каких не построит народ, где быстрые шумные воды недавно свободно текли, сегодня прошли пешеходы, обозы с товаром прошли. Богат я, казны не считаю, а все не скудеет добро. Я царство мое убираю в алмазы, жемчуг, серебро. Афанасий Фет. Чудная картина, как ты мне родна, белая равнина, полная луна, свет небес высоких и блестящий снег, и саней далеких одинокий бег. Федор Тютчев. Чародейкою зимою околдован лес стоит, и под снежной бахромою, неподвижную, немою, чудной жизнью он блестит. И стоит он околдован, не мертвец и не живой, сном волшебным очарован, весь опутан, весь окован легкой цепью пуховой. Солнце зимнее ли мещет на него свой луч косой, в нем ничто не затрепещет, он весь вспыхнет и заблещет ослепительной красой. Сергей Есенин. Береза. Белая береза под моим окном принакрылась снегом, точно серебром. На пушистых ветках снежную каймой распустились кисти белой бахромой. И стоит береза в сонной тишине, и горят снежинки в золотом огне. А заря лениво, обходя кругом, обсыпает ветки новым серебром. Thank you.
весна. Алексей Плещеев, весна. Уж тает снег, бегут ручьи, в окно повеяло весною, засвищут скоро соловьи, и лес оденется листвою, чиста небесная лазурь, теплей ярче солнце стало, пора метелей злых и бурь опять надолго миновала. Федор Тютчев. Весенние воды. Еще в полях белеет снег, а воды уж весной шумят. Бегут, и будет сонный брег, бегут и блещут, и гласят. Они гласят во все концы: весна идет, весна идет. Мы молодой весны гонцы, она нас выслала вперед. Весна идет, весна идет. И тихих теплых майских дней румяный светлый хоровод толпится весело за ней. Александр Сергеевич Пушкин. Еще дуют холодные ветры и наносят утренние морозы. Только что на проталинах весенних показались ранние цветочки, как из чудного царства воскового, из душистой келейки медовой вылетала первая пчелка, полетела по ранним цветочкам о красной весне поразведать. Скоро ль будет гостья дорогая, скоро ль луга позеленеют, скоро ль у кудрявой у березы распустятся клейкие листочки, зацветет черемуха душиста. Федор Тютчев. Зима недаром злится, прошла ее пора. Весна в окно стучится и гонится двора. И все засуетилось, все нудит зиму вон, и жаворонки в небе уж подняли трезвон. Зима еще хлопочет и на весну ворчит, та ей в глазах хохочет и пуще лишь шумит. Взбесилась ведьма злая и снегу захватя, пустила, убегая, в прекрасное дитя. Весне и горя мало, умылась в снегу, и лишь румяней стала наперекор врагу. Александр Сергеевич Пушкин. Гонимы вешними лучами, с окрестных гор уже снега сбежали мутными ручьями на потопленные луга. Улыбкой ясную природа сквозь сон встречает утро года. Синее блещут небеса, еще прозрачные леса как будто пухом зеленеют. Пчела за данью полевой летит из кельи восковой. Долины сохнут и пестреют, стада шумят, и соловей уж пел в безмолвии ночей. Иван Никитин. Полна степь моя спать беспробудно. Зимы матушки царство прошло. Сохнет скатерть дорожки безлюдной. Снег пропал, и тепло, и светло. Пробудись и умойся росою, в ненаглядной красе покажись, принакрой свою грудь муровою, как невеста в цветы нарядись. Полюбуйся, весна наступает, журавли караваном летят, в ярком золоте день утопает, и ручьи по оврагам шумят.
Скоро гости к тебе соберутся, сколько гнезд понавьют. Посмотри, что за звуки, за песни польются день-деньской от зари до зари. Василий Жуковский. Жаворонок. На солнце темный лес зардел, в долине пар белеет тонкий, и песню раннюю запел в лазуре жаворонок звонкий. Он голосисто с вышины поет, на солнышке сверкая. Весна пришла к нам молодая, я здесь пою приход весны. Боротынский. Весна, весна, как воздух чист, как ясен небосклон, своей лазурью живой слепит мне очи он. Весна, весна, как высоко на крыльях ветерка, ласкаясь к солнечным лучам, летают облака. Шумят ручьи, блестят ручьи, взревев река несет на торжествующем хребте поднятый ею лед. Еще древа обнажены, но в роще ветхий лист, как прежде, под моей ногой и шумен, и душист. Под солнце самое взвелся, и в яркой вышине незримый жаворонок поет за здравный гимн весне. Афанасий Фет. Весенний дождь. Еще светло перед окном, в разрывы облак солнце блещет, и воробей своим крылом в песке купаясь трепещет. А уж от неба до земли, качаясь, движется завеса, и будто в золотой пыли стоит за ней опушка леса. Две капли брызнули в стекло, от лип душистым медом тянет, и что-то к саду подошло, по свежим листьям барабанит. Иван Бунин. Догорел апрельский светлый вечер. По лугам холодный сумрак лег, спят грачи. Далекий шум потока в темноте таинственно заглох. Но свежее пахнет зеленями молодой озябший чернозем, и струится чище над полями звездный свет в молчании ночном. По лощинам звезды отражая, ямы светят тихою водой, журавли друг друга окликая, осторожно тянутся гурьбой, а весна в зазеленевшей роще ждет зари дыхание затая, чутко внемлет шороху деревьев, зорко смотрит в темные поля. Федор Тютчев. Весенняя гроза. Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как бы резвясь и играя, грохочет в небе голубом, гремят раскаты молодые. Вот дождик брызнул, пыль летит, повисли перлы дождевые, и солнце нити золотит. С горы бежит поток проворный, в лесу не молкнет птичий гам, и гам лесной, и шум нагорный все вторит весело громам.
Сергей Есенин. Черемуха. Черемуха душистая с весною расцвела, и ветки золотистые, что кудри завела. Кругом роса медвянная сползает по коре, под нею зелень пряная сияет в серебре, а рядом у проталинки в траве между корней бежит, струится маленький серебряный ручей. Черемуха душистая, развесившись, стоит, а зелень золотистая на солнышке горит. Ручей волной гремучую все ветки обдает, и вкрадчиво под кручею ей песенки поет. Спиридон Дрожжин. Весеннее царство. Вернулось царство вешних дней. Звенит по камушкам ручей, река шумит, и с криком стая журавлей уж к нам летит. Смолою пахнет от лесов, краснее почки лепестков, вздохнули вдруг, и миллионами цветов покрылся луг. Лето. Иван Никитин. Утро. Звезды меркнут и гаснут в огне облака. Белый пар по лугам расстилается, по зеркальной воде, по кудрям лозняка от зари алый свет разливает. Дремлет чуткий камыш, тишь, безлюдье вокруг. Чуть приметна тропинка росистая. Куст заденешь плечом, на лицо тебе вдруг с листьев брызнет роса серебристая. Потянул ветерок, воду морщит, рябит, пронеслись утки с шумом и скрылися. Далеко-далеко колокольчик звенит. Рыбаки в шалаше пробудились, сняли сети шестов, весла к лодкам несут, а восток все горит, разгорается. Птички солнышко ждут, птички песни поют, и стоит себе лес, улыбается. Вот и солнце встает, из-за пашен блестит, за морями ночлег свой покинула, на поля, на луга, на макушке ракит золотыми потоками хлынула. Едет пахарь с сахой, едет, песню поет, по плечу молодцу все тяжелое. Не болит ты душа, отдохни от забот. Здравствуй, солнце, да утро веселое. Сергей Есенин. С добрым утром. Задремали звезды золотые, задрожало зеркало затона, брезжит свет на заводи речные и румянит сетку небосклон. Улыбнулись сонные березки, растрепали шелковые косы, шелестят зеленые сережки и горят серебряные росы. У плетня заросшая крапива обрядилась ярким перламутром и, качаясь, шепчет шаловливо: «С добрым утром!» Афанасий Фет. Бабочка. Ты прав,
одним воздушным очертанием. Я так мила, весь бархат мой с его живым миганьем. Лишь два крыла. Не спрашивай, откуда появилась, куда спешу. Здесь на цветок я легкой опустилась, и вот дышу. Надолго ли, без цели, без усилия, дышать хочу. Вот-вот сейчас сверкну, раскину крылья и улечу. Алексей Плещеев. Мой садик. Как мой садик свеж и зелен! Распустилась в нем сирень, от черемухи душистой и от лип кудрявых тень. Правда, нет в нем бледных лилий, горделивых георгин, и лишь пестрые головки возвышает мак один, да подсолнечник у входа, словно верный часовой, сторожит себе дорожку всю поросшую травой. Но люблю я садик скромный, он душе моей милей городских садов унылых с тенью правильных аллей. И весь день в траве высокой лежа слушать бы я рад, как заботливые пчелы в круг черемухи жужжат. Иван Бунин. Детство. Чем жарче день, тем сладостней в бору дышать сухим смолистым ароматом. И весело мне было поутру бродить по этим солнечным палатам. Повсюду блеск, повсюду яркий свет, песок как шелк. Прильну к сосне корявой и чувствую, мне только 10 лет, а ствол гигант, тяжелый, величавый. Кора груба, морщиниста, красна, но так тепла, так солнцем вся прогрета, и кажется, что пахнет не сосна, а зной и сухость солнечного света. Федор Тютчев. В небе тают облака, и лучистая на зное в искрах катится река, словно зеркало стальное. Час от часу жар сильней, тень ушла к немым дубровым, из белеющих полей веет запахом медовым. Чудный день! Пройдут века, так же будут в вечном строе течь и искриться река и поля дышать на зной. Николай Алексеевич Некрасов. Крестьянские дети. Отрывок. Ух, жарко! До полдня грибы собирали. Вот из лесу вышли, навстречу как раз синеющей лентой, извилистой, длинной река луговая. Спрыгнули гурьбой и русых головок над речкой пустынной, что белых грибов на полянке лесной. Река огласилась и смехом, и воем, тут драка не драка, игра не игра, а солнце палит их полуденным зноем. «Домой, ребятишки, обедать пора!» Вернулись. У каждого полна лукошка, а сколько рассказов! Попался косой, поймали ежа, заблудились немножко и видели волка. У-у-у, страшный какой! Василий Андреевич Жуковский. Летний вечер. Знать, солнышко утомлено, за горы прячется оно. Луч погашает за лучом, и алым тонким облачком, задернув лик усталый свой, уйти готов на покой.
пора ему и отдохнуть. Мы знаем, летний долог путь, везде ж работа, на горах, в долинах, в рощах и лугах, того согрей, тем свету дай и всех при том благословляй. Буди заснувшие цветы, и им расписывай листы, потом медвяною росой пчелу-работницу напой, и чистых капель меж листов оставь прорезвых мотыльков. Зерну скорлупку раскали, и молодую из земли былинку выведи на свет, печушкам приготовь обед, тех приюти между ветвей, а тех на гнездышке согрей. И вишням дай румяный цвет, не позабудь горячий свет рассыпать на зеленый сад и золотистый виноград от зноя листьями прикрыть и колос зрелостью налить. Иван Суриков. В ночном. Летний вечер. За лесами солнышко уж село. На краю далеком неба зорька залела. Но и та потухла. Топот в поле раздается, то табун коней в ночное по лугам несется. Ухватя коней за гриву, скачут дети в поле. То-то радость и веселье, то-то детям воля. Федор Тютчев. Как весел грохот летних бурь, когда, взметая прах летучий, гроза, нахлынувшая тучей, смутит небесную лазурь, и опрометчиво безумно вдруг на дубраву набежит, и вся дубрава задрожит широколиственно и шумно, как под незримой пятой лесные гнутся исполины, тревожно ропщут их вершины, как совещаясь меж собой, и сквозь внезапную тревогу немолчно слышен птичий свист, и кое-где первый желтый лист, крутясь, слетает на дорогу.